Сколько раз сюда приезжаю, не перестаю удивляться. Какая красота, а? Ты посмотри вокруг, а? Вы знаете, почему так злобы много сегодня в людях? В городах сидят, на природу не выезжают, а злость в душах копится, а выход в преступлении. А приехал бы разок сюда, походил бы, облегчился. Я имею в виду, и жить стало бы намного легче.